Мігрантів в Україні та за її межами. Доброго ранку, пане Сергію. Добрий ранок, Яночка. Дякую, що ви я... нас завітали. Назвичайно приємно вас бачити в нашій студії. А чи дійсно можемо констатувати таку плачевну ситуацію, яка є нині? Ну, принаймні, за свідченнями експертів. Ви знаєте, коли ваш працівник перезвонив вчора до мене, я зв'язався з кількома країнами, Ну, в принципе, вот я готов сейчас э, рассказать. Нет ничего нового. Ничего. Э, те же самые вопросы, э, допустим, э, о Ростантошке, вот это ассоциация украинских в наши Диты, э, Мадрид, Испания. Мы с ним долго разговаривали. Это ну, какие проблемы, почему люди не хотят уезжать оттуда сюда, в Украину. Это нестабильность. Это социальные гарантии. Нет социальных гарантий. Это маленькие зарплаты. Ну, вот если э, пример взять э, по той же Испании, э, человек, проработавший, проработавший один год и который получает полторы тысячи или тысячу евро, теряет работу, дальше он получает ту же тысячу евро, как безработный, по последним трем месяцам. Есть много нюансов. Там э, от количества э, проработанных лет зависит, э, сколько ты будешь получать это, это пособие по безработице. То есть э, много нюансов. Но это есть, есть проблемы, есть колоссальный разрыв между социальными гарантиями в Украине и там. Поэтому люди, которые туда, оттуда даже выехали на Украину, назад возвращаются. Но, э, вы знаете, э, в той же Европе, существует такой же самый кризис, как и на Украине. И если те, кто там работал, уже как, хоть как-то защищены, то я всем говорю, кто ко мне обращается, нельзя сейчас ехать туда. Давайте поднимать здесь экономику. Вот, мы переговорили с... Пане Сергію даруйте, я вас перерву. Якщо говорити про тих людей, які залишилися там, але на жаль, втратили роботу. Я маю певні статистичні дані. На даний момент одна провінція поблизу Аквіли, це регіон Амбруцо, Італію я маю на увазі, голосила конкурс це так для порівняння на проходження курсів для доглядників за хворими з видачою спеціального атестата. Уявіть собі на 50 місць нині подали заяву понад тисяча осіб. З них лише близько сотні мігранти. Ясно, яка існує конкуренція. Крім того, навіть при втраті роботи. Про яку ми зараз говоримо, та, а, там українці мають соціальні допомоги, безкоштовну медицину і освіту. Тому воліють більше пробувати кризу, навіть про яку ви зазначили дійсно європейську там, аніж повертатися додому. Я ще раз повторяю, ви совершенно правильно сказали. Но це все касается тих людей, які вже там були, уже 5-10 лет там. Да, они... Даже те, хто mm -hmm. они вони назад, і те гарантії, которые у них були, вони получают. Но к сожалению, для тих людей, которые хочут, хотят сегодня заработать, я очень не рекомендую нікуди ни їхати. Ну, а ми можливість почути ваші рекомендації трохи згодом. Зараз давайте побачимо, чи хочуть самі українці їхати працювати за кордон. У нас є опитування. Воно зараз до вашої уваги. Работать хотя бы в Англии в сфере переводов, или журналистики, или редакторства. То есть там этого наверное, найдется какое-то применение. В том условии лучше. И социальная политика лучше, чем у нас. Я бывала несколько раз за кордоном, и те умовы, которые дают, назовем, работодавцы, там выше гарантии. Не хотел бы. Ну, мне так не подобается. Ну, я бы хотела работать здесь потому что я считаю, что Украина очень большой потенциал, и ну, есть, ну, нужно просто стремиться к этому. А то, что сейчас происходит, оно временно. Только в Украине. Ну, я акцент, моя ну, батьковщина, я, я патриот. Ну, конечно, Европа, конечно, мне кажется, чуть классом получше, чем мы. Но все же, мне кажется, мы ее еще догоним и перегоним. 7.23 в Україні, друзі, це прямий ефір «Ранок» на п'ятому каналі. Мене звуть Яніна соколова, дякую, що з нами нині ми говоримо про українських мігрантів в Італії, ну і про українців, які можливо так ще ніби почали щойно запитування, хотіли б поїхати або не хотіли поїхати працювати за кордон. Пане Сергію, а на даний момент, якщо говорити про тих людей, які у зв'язку з певними політичними, соціальними економічними питаннями, все ж таки хочуть поїхати за кордон. Чи є той момент, який би їх зупинив? Чи є певні якісь можливо постанови, якісь реформаторські дії, які б зупинили, і все ж таки ми б хотіли залишатися тут, і наш мозок, як то кажуть в лапках, залишати, залишати теж в Україні. Давайте працювати, давайте кожен буде починати з себе, кожен щось зробить в цьому державі таке, щоб піднятися на ноги самому, і якщо всі будуть багато, не буде багато. у ну, вас є пропозиції щодо того, на конкретні наскільки? Е, ну, у мене, скоріше, інше. Діло в тому, що не можна відривати е, Эмигрант, эмиграцию от иммиграции. У нас профсоюз рабочих, как уезжающих, так и приезжающих сюда. И вот, э, в принципе, то, что за границей, это понятно. это ну, Там нормальная ситуация, мы все понимаем. Но то, что делается на Украине, вот это меня глубоко э, огорчает. Сейчас... Дело в том, что на сегодняшний день э, всего лишь с, э, на Украине всего лишь вдумайтесь в цифру, 7600 рабочих мигрантов. 7600. Это официальные рабочие иммигранты, которые получили разрешение на процедуру... Силовому в Украине, вы Силовому в Украине. Вы, вы, верите этой цифре? Нет. Нет. Совершенно верно. И никто не верит. Но вместе с тем ситуация остается такой же уже 20 лет. Если наши рабочие иммигранты, которые уезжают, украинцы, уезжают за границу, и э, там, э, пробыв определенное время, получают статус официального э, рабочего мигранта, который защищен социально, то у нас э, десятки, сотни тысяч иностранцев, которые работают 5, 10, 15 лет, имеют здесь детей, знают украинский язык, они не заняли рабочее место, кого-то, кто здесь. Нельзя говорить, что они чье-то место заняли. Они заняли рабочее место непопулярное. Они заняли рабочее место того, кто уехал. А почему вы на себя проезжаете дороги Потому что там хуже, где они. Они уезжают от войны. Они уезжают от разорения, которое принесли другим народам э, вот эти проблемы. И, в принципе, Украина для них э, точно так же является э, хорошим, государством, так же как и для нас, для украинцев, рабочих мигрантов в Европе. И это нормальный процесс, мы не должны разрывать. Так вот, поднять статус, э, точно так же, как и мы поднимаем статус рабочих мигрантов в Европе, точно так же поднять и в Украине, вот это одна из основных проблем. Мы недавно э, совсем э, приняли, подписали меморандум э, с целым... Э, с десятком объединений э, диаспор э, в Украине. И здесь настолько серьезные требования этих диаспор, не требования, а пожелания. Вот смотрите, в порядковании миграционных потоков, усунение негативных наследков э, неорганизованной и неконтролированной миграции, обеспечение умов реализации э, прав мигрантов, беженцев, их интеграции в украинское средовище, в весу э, відповідности законодавства кращим европейским зразкам. Это мигранты и мигранты те, кто приезжает сюда. А Понимаете, знаю, Это знаю, настолько мощное интересное предложение. Вот куда надо обратить внимание, государству. Мы, мы э, написали предложение в кабинет министров, и вот сейчас э, я хотел бы встретиться с Сергеем Леонидовичем, Тигибко, у нас нечем платить пенсию. Господа, да есть у нас чем платить пенсию, надо только обратить внимание на нормальное, серьезное предложение. Давайте легализовывать. нормально лігалізують. У нас є приложення по лігалізації людей, які зараз знаходяться в кінні і непонятна каміння. Дякую платити. вам дуже на сьогодні. Завітали. Сподіваюся, що як і Тігіпко, так і наші глядачі дізналися багато цікавого з вашої розповіді. Дякую, що прийшли. Нагадаю, Сергій Олійник, голова всеукраїнської проспілки робітників мігрантів в Україні та за її межами сьогодні. Був у нас в гостях. Друзі, говорили ми про життя українців за кордоном. Ну і про життя тих людей, які приїхали в Україну з інших країн. работать, находить лучшие доли. После небольшой паузы мы вернемся с свежими новинами стисло. Будьте с нами.